идеи мысли. После того, как при... То есть, да? -за... Да. По... Это, я, я, я говорю это, о том, это, что сейчас, это, это, допустим, это одно из, одно из. Сейчас были поданы какие-то это. Вот, допустим, по анализу вот этого всего, что все, может какие-то возникнут Но новые мысли. Отимы, другу, другу, чтобы можно было просто дополнительно письменно подать или сформулировать более четко. Предложить. разрешить э, строительство первого дома, э, КГС, при этом вступить в рабочую группу с включением активистов, э, конструктивный разговор с застройщиком на предмет размещения деревьев, которые будут э, шестубленными, создание какого-то дополнительного э, саждения. В том, же, в том же районе смещали. Да, можно определить так куда. Да, раз. Вступить, опять-таки попросить изучить вопрос застройщика, учитывая его, его достаточный профессионализм на предмет того, что сказал только что господин Рамов, изучение возможности переделки в будущее, потому что они делаются в будущем. Это технический вопрос, это элементарный вопрос. Его в любом случае нужно изучать, и его нужно изучить реалии, возможности. Одно дело возможности в Европе, другое дело у нас. Именно нас, немцы, просто... Он требует какого-то изучения. Я еще раз с помощью этого застройщика, это мое убеждение, мы этот вопрос можем профессионально изучить и нам рассказать. Мне так кажется, почему? Это действительно будет для города результативно, полезно и так далее. Но в любом случае застройщик должен иметь интерес, потому что это коммерческая структура, которая в любом случае он должен иметь... На я хочу сказать, смотрите, я ну, активист. Я хочу не сказать, за... а по а поводу... я одну секундочку. Нет, по поводу ну, застройщика. Да, да. Давайте войдем в его положение. Подождите. Человек, он ничего не делает плохого абсолютно. Абсолютно ничего. Он как пришел шутка, с благими намерениями. Есть в городе Украинка. Люди, которые требуют социальных каких-то квартир, которые требуют жилье. Мы, он это предоставляет. По-своему. Почему мы как бы не предусматриваем его интересы? Извините меня, пожалуйста, человек много чего в этот город вложил. Как бы там ни было. Какие там налоги, маленькие, не маленькие. Предложили предложение. А Мое предложение, давайте рассматривать его как человека-бизнесмена, который вложил сюда деньги. На сегодняшний день возник вопрос по поводу того, что есть как бы люди против чего-то, против этого. Но он сделал для города хорошее дело. Ну, зараз мы как будем в Цьому, тобто зараз йдеться можливість. Забудовник зазначає про те, що він готовий шукати Тобто не ставити будинки або зменшити кількість, тобто не 6, наприклад, 4, 3 можливо. Але Ні. пропозиції. Він не хоче почути від громадськості пропозиції. Так, да, тому що він в цьому місті живе, і він прекрасно це все розуміє. Предложение. Моё предложение. Вы... Вы... Давайте встать Вы... на Вы... Давайте встать Вы... на прониз. Давайте будем две стороны. Есть активисты, которые против застройки леса. Есть люди, которые вложили деньги. Хотели сделать что-то для города. Почему мы постоянно начинаем стать, сталкиваться с квартальными прикосновениями? Человек вложил деньги. Он ничего плохого не сделал, он человек бизнеса. Давайте, хорошо, давайте мне за счет вырубки веса, давайте ему ну, сделаем какую-то пропозицию свою. Уже все зафиксировали. Андрей, ты опоздал, Я извиняюсь, я уже чуть-чуть опоздал, давайте учитывать его мнение. А вы уже... Мнение застройщика учитывается 10 лет. Лет, так, мы ни о чем не договорились. Не а, не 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 нет, нет, нет. У меня есть еще просто пропозиция, которая уже не касается Во-первых, обратиться к Верховной Раде просто с информационным листом о том, что Ситуация, когда была уменьшена сумма боевого участия с 10% до 4%, она вызвала в городе а социальную напряженность, вызвала для нас проблему развития э, инфраструктуры города. И не только у нас, и Петровская освобождающая... Слобода, да, Слобода. жизни, это не только Сирийская освобождение, это, это Дежург, Киев, Дежург, это Дежург, то и же самое. Директор, и проблема именно в том же. Поэтому да. через нашу выходную как бы, раду написать письмо, да. информирующее через... Правильно. Чем мы... ...намешать численность Верховной Раде, информирующая о ситуации, которую они создали своим решением. Можно еще одну ремарочку, значит, по поводу все-таки... Что, что сейчас происходит в Верховной Раде? Олег, Олег, значит, в Верховной Раде лежит вот этот проект, которым сейчас пытаются противникам отменить полностью декларативное... Решение, Раз. Второе. Освободить участников до третьей категории вообще штрафовать, запрещать строительство и так далее. То есть на сегодняшний день держит законопроект, который, если он пройдет там, через полгода, через год, он полностью откроет двери любому забудовнику и остановить забудовника не даби. Ну, ну, федеральный, да. Федеральный, да. Федеральный. Ни, ни, никто не сможет, потому что будет враховываться только по про почату будивництва. И все. Теперь, если вдруг на забудовника, на инвестора наложат какие-то ограничения, то, ну обычно как, накладывают ограничения, останавливается работа. То теперь, как только забудовник по что ограничение по суду он устранил, не дожидаясь решения суда, он начинает дальше будвать. То есть, чтобы вы понимали, на сегодняшний день нет. И, ну такое лежит же там ну, каждые четыре года. Ну и что, Они а решение. Ну, они напишут, что глубоко. В, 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 в этой связи мне предложение. Вот у Правильно. нас... Давайте, да. слушайте, есть одно предложение. Я извиняюсь, когда есть еще вот, по-моему... От вот, вот будьте приноження, я говорю пока. Я? Вольно, ні, вольно. Я ж уже говорив. Просто схоже, ні, не можу. Какой дисафарик? Олександр да. моє прізвище. Е, коли я сюда ішов, я побачив палатку, де стоять люди, які кажуть, вирубуються ліси і так далі, да. Коли я пройшов, я був за те, що да, ліс не треба вирубувати, ну, послухавши вас усіх, я побачив абсолютно адекватну людину, яка йде на компроміси. Зараз я свою думку поміняв. Я вважаю, що треба вам домовлятися. Кількість... то що забудова буде, це по-любому буде. З цим забудовником, з іншим, сьогодні, завтра, післязавтра. Там дуже гарне місце, прийде хтось. Але людина, іменно цей забудовник, він хоче домовлятися. Кто будет другой, будут они домовляться с вами? Чи просто обнесут забором, поставят людей Пусть быстрее будет. строят, пока хорошие. Это у вас, вас mm -hmm. запитание. Вот вы говорите за будову. Развитие инфраструктуры. Развитие инфраструктуры не заключается в строении одних домов. Садики, школы, Однозначно. Садики, кандаты, место так. отдыха для людей. Марк, учили парк, учили. Парк, это это домов, мы учитываете? Мы, настроим кучу домов, населим. Mm -hmm. Это знаете, как Ситуація в одну квартиру на один на один туалет посадить 40 чоловік. Нет, пропозиції. Пропозиції у меня предложение. Я вважаю по любому забудова. А скільки скільки домів, які там дити садочки, це я вважаю. Мы вибрали людей, які повинні оплати. У меня следующее предложение. Значит, у нас есть проблем Я вижу. переработать все-таки проект генерального плана, который был в 2013 году. То есть... Вот, и в рамках работы комиссии... Вот, и в рамках работы... Обла... Я, я хочу вас проинформировать, что областная комиссия приняла решение, рекомендация областной ради, скорее всего, это будет принято решение, создать областную комиссию по кольцевой дороге возле Украинки. И этот вопрос все равно увязывается в перспективе... То есть, не вы рассматривать видите? локально. Вот один кусок, Олег, Олег, а мы не видим ничего Олег, вокруг. Олег, все Олег, в комплексе. У а, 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 и... да, вас есть пропозиция? Я, Я по первый раз Я еще забыл, забыл озвучить да. пропозицию, которая прозвучала от жителей Домогу, Неболовского моих <клышлен> знакомых и меня, лично. Пропозиция такая, депутатам, хотя бы здесь присутствующим, желательно передать их коллегам, Особенно тем, кто перед выборчей кампанией свою строил частично на сбережение или экологическому захисту, безпеці и так далее. Вспомним о своих предвыборных обещаниях. И моя пропозиция и тех людей, с которыми я говорил, она звучит принципиально однозначно. Строительство на студии в лесу запретить и лес оставить в виде лесопарковой зоны. и

Я здесь живу уже года. Оде, оде, рим, глаза, <свят> <Тут> <свят> у меня Не в мне в глаза, какое-то сомнение. <свят> я потом ему я не. Я потом расскажу. Я нікуди ну, не вижу. Я ну, тебе ну, не можна, можна, можна ну, вибачу. Ну, да, я предпониматель. Я, я не договорюю. Да, можна гарбузи да? посадити і да? буде зелене насадження. Можна ці вісім, вони розкриють годами. Молодой чоловік. Дорошенко Олександр Валерій. Дорошенко Олександр Валерій. Дорошенко Олександр. Я стояв таке. Якщо гарбузи, то гарбузи. Якщо сосни, то сосни. Вибачте мене, можна грюків насидити на городі, буде вам зелене засадження. Правильно? Або це Я Я по цьому, цьому. спеціальну агроном. Можна навіть коноплю посіяти, теж буде зелене суть суть. Суть що ви кажете, зелені засадження, на але так. цей ліс ріс. Перед вами і перед нашими казами батьками, дідами і прадідами. Так. Він росте до сих пор. Його не треба зрушувати, екосистема. Ви розумієте, що? Так. Що ви трогаєте. Пропозиція яка? Яка? Не, екосистем. не нарушайте екосистему. Не Моє последнє записали, чи ні? Звісно. І записали її на да. відома. Я виступаю, за те, щоб не чіпати свій масив лісу. У мене є пропозиція, оскільки вже всі виступили, всі все сказали. Давайте наступним чином. Завтра буде зустріч з громадськістю. Потім після цього члени комісії, які не мали можливості отримати... Документальні відповіді на ті питання, які вони мають, на робоча випадка. Вони мають можливість протягом тижня, наприклад, чи днів, це зробити. І через 10 днів я пропоную, після того як вже будуть перероблені ці всі пропозиції, робоча група разом з комісією на якісь конкретні висновки, і тоді вже можна переходити, збирати, зберемося іще один раз, і тоді вже можна виносити питання на сесію, і приймати якісь рішення. Я пропоную зараз під, підвести черту, тому що сьогодні вже на сьогоднішній день.

а сколько надо? А сколько надо людей? А, надо людей? а почему такая цифра? Ну, чтобы чтоб чтоб красиво чтоб, было. Да, чтобы чтоб начать заниматься, На данный момент 700 человек. А кто судовый сбер платит? Судовый сбор, кто платит? Будет? Никто ничего не платит. Все платит, и вся инвестиционная компания 50 на 50. Потом получаешь эти там в договоре четко все написано. Свои гроши уже никто не платит. а, вот это что мы, мы, можем тогда еще э, окончательно документы, которые нужны. Проект землеустроя утвержденный 2010 года. Порядок затрат, формирование 12 миллионов и по моему ты говорил об этих банковских поручениях на оплату. Да это не дадут понедельник. Не, ну хорошо. Проект землоустрое, особенно утвержденный десятого года. Так, все, будь ласка, на сегодня слухання. У нас я вважаю вичерпане, тобто кожну пропозицію ми озвучили, записали. Далі наступно за результатами слухань не приймається жодних рішень. Ви про це говорили з самого початку. Так, Прийнято в положення. Тому в зв'язку з тим, що вважаємо, що порядок денний вичерпаний. Будь ласка, члени комісії, голосуємо. Хто вважає, що порядок денний вичерпаний, ми можемо я пару пару засідання засідання. Чисто. Теперь спасибо всем, что вы тратите свое время, подключаетесь и мы работаем. Я хочу поблагодарить всех, которые были сегодня. Сегодня впервые я услышал какие-то конструктивные нотки хотя бы в нашем базовом. Кроме недавно с и так далее. Поэтому за эту благодарность, мы, если мы будем двигаться в этом направлении, мы найдем какие-то решения, на цифру 6. чтобы все выиграли. А? Выйдем на цифру 6. Может быть и на 6. Нет. Может быть и на шесть? не знаю. вы, нет, должны, нет. вы должны, понять, понять все одну вещь. От того, что комиссия или рабочая группа проголосует, например, за два дома, не факт, что все будут этим довольны и завтра придут и скажут, где ты дорогой, где кран, бегом, где заезжай. Выйдут люди и не домой ганьба. Все эти решения, которые мы решаем, это только затягивают время. Пока мы четко не поймем и договоримся, ну, и, короче, надо разговаривать. Спасибо. Да. Спасибо, да. что вы тратите время. Да. Я говорю, что просто... урок. Давай. По 500 гривень каждый 12 миллионов насобираем. 500 тысяч. По 500